Каждый год наши приборы представлены на э, этот мероприятие, как называется Grammy Awards, Оскар э, церемония, где, где каждый год мы видим, что наши приборы там работают. И как большие конкурсы, как The Voice, э, и, и есть еще много-много их. Таких, скажем, конкурсов, мероприятий очень популярные, где наши приборы э, используемы. Самые большие туры могу назвать. Последняя была Ашер, где наша продукция Моцарт и, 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 и большой мультифлаш. Э, э, было там большое количество of этих, э, этих приборов. Э, так же, как Зи, э, Beyonce. У нас была даже такая смешная ситуация, что наш стробоскоп, который может менять краски и еще работать как ваш лайт, это заливный свет и так далее. И когда, скажем, в начале стробы были только, строб приборы были только белые, и, и, и был концерт Beyoncé. И ей было, да, только эти белые строби. И потом Джей Зи купил у себя, как сказать, наши приборы, где уже меняется свет. И тогда была такая случай, что он, например, была репертировка перед концертом, там, в большом туре, какой они там начинали. И пришла там Бьянса и, например, спросила, а что это за прибор? Почему? Ну, они художник по свету, он отвечает, что это же, ну, ну, строб, строб. Она говорила, ну как? У меня тоже же есть строб. Почему мой строб не, мило, не менял краски? Ну, так получилось, что вот этого они там рассказали, что все меняется и так далее. И сейчас она знает, что стробы, конечно, она тоже купила их потом. И ага, да, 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 да. да и купила от нас этих приборов, ну, скажем, от наших представителей Америки, купили это эти приборы, и ей всегда говорят, что откуда ваши приборы, она знает, что из Латвии, потому что они там много-много об этом говорили, и мы, мы всегда смеемся, что певица, как Бианса, знает, что вот эти приборы сделаны в Латвии. Мы знаем свое качество, мы знаем, почему каждый продукт создан как его где использовать. Иногда люди спрашивают нам такие вопросы, как, как вы смотрите, чем ваш лучше, чем конкурентов, или так и так. Мы даже на это не смотрим иногда. У нас нету, нету такой, скажем, задания исследовать, что есть у, у конкурентов, чтобы сделать там, не знаю, что-то лучше или что-то поменять. Мы делаем приборы, какие нам нужно, какие мы считаем вот надо, делаем таких, а потом, если кто-то говорит, что есть конкуренты, ну иногда мы посмотрим, смотрим, как, что и какая разница. Где-то в среднем, каждом каждый год мы где-то э, показываем, э, сделаем. Показ показываем 10 новых приборов. И, да, это у нас примерно разделяется там 4 может быть по свету, 6 может быть по, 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 по управлению сигналом, там обработке сигналов. И да, и стараемся какое-то держать количество на, на складе. Каждый рынок для нас очень важен. Мы каждый рынок, даже можно так сказать, отличается иногда даже очень. Надо другие подходы. Каждый свое там время. У каждого, скажем, рынка своя специфика. Украина, мы уже давно-давно работаем в Украине. знаю что сейчас не самое, скажем. Простое время, но все равно мы, мы, мы делаем мы делаем презентации, мы тоже продаем в Украине, и, и, и рынок очень важен. Поэтому мы тут приехали выставляться на выставку с компанией Зинтеко, побольше познакомить с нашими приборами. Я думаю, что с каждым годом только больше и больше. Будем, будем, будем показывать приборов. И мы очень э, открыты, открыты их с клиентами. Э, нам, нам, интересно знать их мнение, и мы очень, чу, скажем, слушаем, слушаем то, что люди говорят, что им, например, не хватает или прибор есть такой, надо его чуть-чуть поменять, какая модификация, что-то такое. Э, мы, мы смотрим, если это возможность, мы всегда помогаем. Если есть какая специальная система, как управление, что-то такое, мы смотрим специальные решения, какие самые лучшие, чтобы легче, быстрее, лучше сделать, сделать такую систему. Так что всегда к нам можно обратиться, не надо там стесняться, надо с нами говорить. Я бы хотел большое спасибо сказать компании Zinteco, потому что они вкладывают большую работу очень большую, чтобы сделать семинар, как этот LVS дизайн, конкурсы и так далее. Это ресурсы, это деньги. И всегда, когда есть не самое лучшее время, это большой вопрос. Ну, ну, я, скажем, желаю счастья, чтобы так, так, так продолжать. Мне очень нравится вот конкурсы и, и, и скажем, мастер-классы, как тут, я думаю, с каждым годом это просто будет больше и больше объемов, объемов. И когда, я думаю, люди узнают друг от друга, что есть такая возможность пройти э, конкурс, посмотреть приборов, приезжают э, призодители, что очень важно, можно с ними поговорить, общаться, я думаю, что в этом есть будущее.